Сейчас у нас в студии одна из интереснейших деревянных флешек, которые появились у нас в магазине. Вот такая вот вытянутый овал. Посмотрим ее поближе. Как и уже было сказано, она сделана из натурального дерева, которое покрыто лаком, очень гладенькая, ну, полированная, естественно. И интересный момент, что вес данной флешки всего лишь 9 грамм. Хоть она и выглядит массивно, но на самом деле она практически ничего не весит? Чего я сказал, что она одна из самых интересных деревянных, потому что. Я бы даже назвал, что это флешка с секретом. Вот, если вы обратили внимание, есть всего лишь одно, один маленький зазор, и вот с помощью него можно как раз добраться до флешки. То есть э, с виду вообще мне и не понять, что это флешка. Как же, все-таки, добраться? Мы ногтем поддеваем зазор. И вот, видите, такой вот есть здесь механизм, который прикрывает сам накопитель памяти от м, попадания внутрь пыли, грязи и посторонних предметов. Очень легко по подключается к компьютеру, соответственно. То есть, если она где-то мешает, эта флешка, можно повернуть корпус и... И рядом поставить чашку, елки, палки или, или что-нибудь подобное. Ну, это уже лирика. Легко отключается. И вот таким вот образом она собирается.